अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाह। अशहदु अल्ला इलाहा इल्लल्लाह वहदहु ला शरीका लहू وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين إن الله لا يغفر أن يشرك به ويغفر ما دون ذلك لمن يشاء ومن يشرك بالله فقد افترى إثما عظيما इस आयत का तर्जुमा है कि यकीनन अल्लाह माफ़ नहीं करेगा कि उसका कोई शरीक ठहराया जाए और उसके अलावा सब कुछ माफ़ कर देगा जिसके लिए वो चाहे, और जो अल्लाह का शरीक ठहराए तो यकीनन उसने बहुत बड़ा गुनाह इफ्तरा किया है। जूं-जूं इंसान इजादात की वजह से एक दूसरे के करीब हो रहा है, एक मुल्क की ईजाद से दूसरे मुल्क के बाशिंदे जो हज़ारों मील दूर रहते हैं वो भी फायदा उठा रहे हैं। Перевод прочитанного Хазуром аята следующий. Воистину Аллах не прощает, чтобы предавали Ему сотоварищей, но прощает Он то, что помимо этого кого угодно Ему. И тот, кто предает Аллаху сотоварищей, тот воистину измыслил великий грех. Сура Ан-Ниса, аят 49. Современные средства связи, с легкостью преодолевая большие расстояния, делают людей ближе друг к другу, говорит Хазур. Это подобно тому, как мост через реку соединяет людей, живущих по обе стороны реки. И если, с одной стороны, благодаря этому взаимному обмену информацией открываются новые пути для развития и прогресса, то, с другой стороны, люди перенимают друг у друга и дурное. Игры и забавы привлекательны для человека своей яркостью, красочностью, и поэтому он воспринимает их очень быстро. Они легко становятся его страстью. После этого он забывает то, каким традициям он следует, в каком обществе вырос и какую религию исповедует. И забывает о том, нравится это или не нравится это Всевышнему Аллаху. और मॉडर्न बनने के शौक में एक अच्छे भले Если человек является мусульманином, то он должен помнить о главной цели своего рождения.
Но иногда религиозный человек из-за чрезмерного погружения в мирское и желания стать якобы современным человеком совершает дурные поступки. Хазур говорит, что иногда даже некоторые мусульмане Ахмади, считая некоторые дурные вещи малозначащими, начинают их совершать. И результатом этого может быть то, что они увидят дурные последствия этого. Одним из дурных дел, которое незаметно для своего человека захватывает его в свои сети, является многобожие или ширк, которое в глазах Бога является не просто дурным делом, а является непростительным грехом. И Всевышний Аллах говорит об этом в том аяте, который я прочитал в начале проповеди, говорит Хазур, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины, пятый халиф обетованного Мессии Махди Хазрат Мирса Масрур Ах. जो तौहीद पर कायम होने का दावा करता है, जो ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ता है, Всевышний Аллах не допускает даже малейшего проявления многобожия, которое противоречит принципу единобожия. Так что для того мусульманина, который утверждает, что он исповедует единобожие и произносит ля иляха илля Аллах, необходимо, чтобы он, поняв тонкости идеи многобожия и единобожия, каждый свой шаг в этом современном мире, отошедшем от единобожия, совершал чрезвычайно осмотрительно. И особенно мы, мусульмане Ахмади, давшие имаму эпохи обет верности, самым первым условием которого является то, что Хазур цитирует, вступающий в лоно Ахмадийской мусульманской общины с чистым сердцем обещает, что он будет воздерживаться от ширка, то есть приобщения сотоварищей к Богу, вплоть до дня своей смерти. Это самое первое условие обета присяги для вхождения в Ахмадият, истинный ислам, говорит Хазур. कोई कह सकता है कि मुसलमान तो पहले ही कलमा ला इलाहा इल्लल्लाह पढ़ते हैं, वो ये कलमा पढ़ते हैं, लेकिन кто-нибудь может сказать, отмечает Хазур, что мусульмане всего мира уже произносят слова ля иляха илля Аллах, то есть калиму. Но Ахмадият при этом не только приводит к истинному исламу мусульман или последователей других религий, но и приводит к исламу тех людей, которые не исповедуют вообще никаких религий. Поэтому отказ от ширка, то есть предания Аллаху сотоварищей, является самым первым условием вступления в Ахмадийскую мусульманскую общину. Калима ля иляха иль Аллах, ничто не достойно поклонения, кроме Аллаха, категорически отрицает многобожие. Но мы видим, что мусульмане мира не беспокоятся должным образом о том, чтобы уберечься от скрытого многобожия, ширка. Можно подумать, что это условие вступления в общину является очень легким условием. Но если поразмышлять над этим, то мы увидим, что многие мусульмане, хотя и не подвержены явному ширку многобожию, но они подвержены скрытому многобожию. Например, есть группы людей, которые простираются ниц на могилах, а другие, если они не простираются ниц физически, то в своем сердце верят в то, что если они во имя умершего совершат на его могиле какие-то пожертвования, то он поможет им решить их проблемы. А третьи, молясь у могил, вместо Бога просят помощи у пиров и святых. Известно много случаев, говорит Хазур, когда женщины говорят, что когда они просили Всевышнего Бога даровать им сына, то у них не рождался сын. А когда они попросили у Дата Дарбар, это святилище суфийского святого Суфия в Лахоре, то у них родился сын.
Женщины-мусульманки нередко бывают слабы в вере, и в наше время многие мусульмане вообще не склонны к совершению молитв и обращению к Аллаху с мольбами. Поэтому эти женщины так говорят, говорит Хазур. और अमूमन मुसलमानों में नमाजों और इबादतों की तरफ भी रुझान नहीं रहा, इसलिए у мужчин тоже бывают проявления слабости в вере, но у женщин это проявляется настолько сильно, что кажется, что у них совсем исчезла вера в Бога и появилась вера в Хазрата Дата Ганж Бахши, как подобная ему пира Факира. И в этом мужчины и женщины похожи друг на друга среди мусульман мира. लेकिन हज़रत दाता गंज बख्श या और किसी पीर फकीर पर इन लोगों का खुदा से बढ़कर ईमान पैदा हो जाता है। औरतें और मर्द इसमें यकसा तकरीबन शामिल हैं। 5 नमाजें Мусульманам и мусульманкам трудно читать 5 молитв в день, и они выбрали для себя легкий путь, поклоняясь могилам и прося у мертвых помощи для решения своих проблем. Подобные традиции продолжаются у них поколение за поколением, и поэтому вера во Всевышнего Аллаха у них уменьшается с каждым поколением, говорит Хазур. Недавно, говорит пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава Всемирной Ахмадийской мусульманской общины Хазрат Мирза Масрур Ахмад, я прочитал одно стихотворение, которое написал один индус, в котором он дерзко заявил, что они, индусы, поклоняются своим божествам Деви и Деота, подобно тому, как мусульмане поклоняются своим пирам на их могилах. И он даже дошел до того, что сказал, что мусульмане, упаси нас Аллах, сделали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним Богом. Это является очень страшным обвинением для каждого настоящего верующего, говорит Хазур. Более великого знаменосца единобожия, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не было и не может быть. Более великого учителя единобожия, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, не было и быть не может, говорит Хазур. Человека лучше, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Человека, понявшего, что такое единобожие, и показавшего, что значит следовать этому на практике, не было и быть не может. Истинную сущность единобожия может понять только тот, кто в каждом деле отдает предпочтение Всевышнему Аллаху. Может ли кто-нибудь отдавать большее предпочтение Всевышнему Аллаху и проявлять большее беспокойство о обретении Всевышнего Аллаха, чем святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним? История его жизни до начала получения откровений от Всевышнего Аллаха свидетельствует, что он по много часов и целыми днями проводил в уединенном месте, поклоняясь Всевышнему Аллаху. У него есть молитва, которая раскрывает желание его сердца и его беспокойство в обретении любви Всевышнего Аллаха. Он обращается к своему владыке с большим трепетом и волнением, говоря: «О Аллах, даруй мне любовь к Тебе, и любовь к тому, любовь к чему принесет мне пользу в Твоих глазах. О Аллах, посредством того, что Ты даровал мне, даруй мне силу, стремление увеличения моей любви к Тебе, к увеличению моей веры, и вместо того, что Ты отдаляешь от меня, даруй мне то, что Ты любишь». Таким образом, святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, просил у Всевышнего Аллаха любви к тому, что любит сам Всевышний Аллах. И он просил Всевышнего Аллаха, чтобы посредством всех тех мирских вещей, которые он любил, возросла его любовь к религии и любовь ко Всевышнему Аллаху.
И те люди, которые говорят, что они ходят поклоняться могилам пиров и святых, потому что те были любимы Всевышним Аллахом, используют их в качестве отговорки, о которой в Священном Коране сказано, что они считают их средством приближения к Аллаху. और दुनिया की हर पसंदीदा चीज़ की मोहब्बत आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस दुआ और अर्ज़ के साथ मांगते हैं कि ये मुझे दीन में भी बढ़ाए और खुदा ताला की मोहब्बत में भी बढ़ाए। बस बाज़ लोग जो ये कह देते हैं कि हम पीरों फ़कीरों की कब्रों में इसलिए जाते हैं कि वो लोग खुदा ताला के प्यारे थे, इसके बारे में भी कुरान शरीफ में आया हुआ है। इन लोगों को तुम इस्तेमाल करते हो, फिर बुतों को बाज़ लोग करते हैं, उनके भी यही बहाने होते हैं। Поклонение могилам – совершенно неверная идеология. Если бы те люди, которые читают молитвы у могил пиров, были бы свободны от ширка многобожия, то они, размышляя над жизнью этих святых пиров, если эти пиры действительно были богобоязненные и святы, после этого их молитвы должны быть такими, которые приближают их ко Всевышнему Аллаху, а не такими, которые направлены против Всевышнего Аллаха. И после этого они начинают говорить, что детей им даровал не Аллах, а этот пир, то есть этот святой. И это дало повод мусульманам, повод обвинять мусульман в многобожии и обвинять их в этом святого пророка. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним. Святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, воспитывал своих сподвижников в установлении единобожия, говоря, что малейшая показуха тоже является многобожием. Совершение молитвы на показ тоже является многобожием. Он сказал: остерегайтесь ширка, то есть многобожие. Многобожие тоньше, чем след муравья, который остается на земле. Его сподвижники спросили: как же мы можем уберечь себя от ширка, многобожия? Он сказал: читайте же следующую молитву. О Аллах, мы просим у Тебя убежища от того, что мы, зная что-то, что является многобожием, совершали это многобожие. А если мы делаем это по незнанию, то мы просим у Тебя прощения. Таким образом, он советовал всем мусульманам уберегать себя от малейших признаков многобожия. И он всегда говорил о себе, что сам он простой и скромный человек. Если кто-то робел перед ним, то он говорил: я сын простой женщины. Всевышний Аллах повелел ему в священном Коране: скажи, я всего лишь человек, подобный вам. Сура Аль-Кахф, аят 111. Поэтому этот индусский поэт, который написал, что если они, индусы, сделали своими богами Деви и Деота, или Кришне присвоили статус Бога, то мусульмане, упаси Аллах, сделали святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, своим Богом. Так он написал при этом неправду. Но он прав в том, что некоторые мусульмане присвоили могилам статус божественный, статус Бога. И это является очень тревожным признаком для мусульман, потому что они, несущие знамя единобожия, при этом обвиняются в многобожии. लेकिन ये बात उसकी सही है कि कब्रों को तुमने खुदा का मुकाम दे दिया। बस मुसलमानों के लिए एक लम्हा फिक्रिया है कि तौहीद के अलम बरदारों Такого обвинения не могут снять с себя мусульмане, не принадлежащие к ахмадийской общине, но это является обязанностью мусульман Ахмади, чтобы они улучшали свое духовное состояние и свои дела. Они должны сделать свои поклонения Богу такими, чтобы о том, что они свидетельствовали о исповедании единобожия, при этом единобожие было видно в их богослужении и их делах. Они должны сообщать всему миру о том, что святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был воздвигнут для утверждения единобожия в мире. हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मबूस हुए थे। आपकी तालीम पर अमल करने से ही ये क़यामत तौहीद अब हो सकता है। И действуя в соответствии с тем учением, которое дал нам святой пророк, мир
и благословение Аллаха да пребывает с ним, можно утвердить принцип единобожия в мире. आशिक सादिक और गुलाम सादिक हैं आपकी जमात में शामिल होकर ही तौहीद के क़याम का हकीकी И रंग поскольку в наше время духовное состояние мусульман всего мира ухудшилось, то теперь это, то есть утверждение единобожия, возможно только если следовать за обетованным Мессией имамом Махди, мир ему, который искренне и горячо любил святого пророка, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, был его искренним слугой, कि अपने आका की गुलामी का हक अदा करते हुए तौहीद के утвердить क़याम की единобожие कोशिश можно только вступив в его ахмадийскую мусульманскую общину. एहतियात से हर किस्म Так что के если утверждение единобожия в мире является обязанностью мусульман Ахмади, и это является первым условием баята, присяги данного обетованного Мессии, мир ему, हमें नसीहत то करते главной हुए целью его फरमाते हैं, воздвижения было то, чтобы он во всем, следуя своему господину, святому пророку, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, утвердил единобожие в мире. जो ज़मीन की Мы поэтому मुतफ़र्रिक़ должны आबादियों में уберечь आबाद हैं, себя даже от क्या малейшего многобожия, और क्या एशिया, говорит Хазур, духовный उन глава सबको Всемирной जो Ахмадийской नेक फितरत мусульманской रखते हैं общины, пятый халиф तौहीद की तरफ обетованного खींचे Мессии Махди. और अपने बंदों को दीन वाहिद पर जमा करे В этой यही खुदा связи ताला का обетованный मकसद है Мессии Махди, мир ему, इसके लिए говорит в मैं своей दुनिया में книге भेजा गया Аль-Васиет. तो सो तुम इस मकसद की पैरवी करो Всевышний Бог желает, чтобы все те души, которые живут в самых разных селениях Земли, будь то Европа или Азия, и обладают доброй природой, были привлечены им к единобожию, и чтобы все его слуги были собраны в единой вере. Это есть цель Всевышнего Бога, ради которой я был послан в этот мир. Так что обязанностью каждого мусульманина Ахмади является стремление понять, что угодно Всевышнему Аллаху, его повеление и обязанности, которые он возложил на нас. Он должен стать помощником имама времени и должен утверждать единобожие каждым своим словом и каждым своим действием. Мы должны не только мусульманам, но и последователям других религий передать весть единобожия и собрать их в лоне единой религии. И наш образ действий должен быть таким, о котором нам сообщил обетованный Мессия Махди, мир ему. То есть, действуя с любовью и мягкостью к людям, показываем свои личные примеры высокой нравственности и морали. Но самым важным из всего является молитва, говорит Хазур. Всегда надо помнить о том, что некоторые нововведения отдаляют нас от основного учения. И затем люди забывают то основное учение, которое было ниспослано Всевышним Аллахом. Подобные нововведения чаще всего искажают истинную религию единобожия, и человек начинает противостоять Богу. Все прежние религии утратили свое основное учение, и никто не пришел и не должен был прийти для того, чтобы исправить это положение дел, потому что только ислам должен, согласно пророчеству, сохраниться в своем первоначальном состоянии до Дня Воскресения. Должен был прийти в мир тот последний пророк, мир и благословение Аллаха да пребывает с ним, который должен был удалить всякого рода нововведения посредством истинного учения. Как я уже сказал, говорит Хазур, некоторые из тех нововведений, которые распространились в прежних религиях, проникли в ислам, хотя такого не должно было быть. И среди них были такие нововведения, посредством которых среди мусульман распространилось многобожие, ширк, предание Аллаху за товарищей, и не только скрытое многобожие, но и явное многобожие. Но Всевышний Аллах, в соответствии со своим обещанием, воздвигнув имама эпохи, имама Махди, защитил ислам от многобожия и нововведений, и если Аллаху будет угодно, ислам всегда будет защищен от этого. मुसलमानों के गलत ये बिदात मुसलमानों में गलत तौर पर आप आ गई हैं बाज़ बिदात ऐसी हैं और गलत तर्ज अमल ऐसे हैं जिनकी वजह से शिरक भी दाखिल हो गया है। ना सिर्फ मख्फी शिरक बल्कि ज़ाहिरी शिरक भी बाज़ जगह हमें नज़र आता है। लेकिन अल्लाह ताला ने अपने वादे के मुताबिक о некоторых нововведениях, которые распространились среди мусульман, говорит обетованный Мессия имам Махди, мир ему, и говорит следующими словами. Наш путь является тем самым путем, которым следовал святой пророк. Мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, и его благородные сподвижники.
В наше время многие факиры и отшельники ввели много нововведений. Чилла, 40-дневное пребывание в уединенном месте в посте и молитве, вирт, непрерывное чтение определенных молитв, и вазифа, непрерывное чтение определенных молитв, при этом совершая определенные физические действия. Эти чилла, вирт, вазифа, которые они ввели, нам очень ненавистны, говорил обетованный Мессия Махди. Истинный путь – это путь ислама, который заключается в чтении священного Корана, размышлениях над ним и действиях в соответствии с тем, что в нем написано, в совершении молитвы с полной погруженностью в нее и в мольбах, взываниях к Аллаху, будучи полностью склоненным перед Ним. То есть только молитва является тем, что может довести человека до степени мидраджа, то есть духовного возвышения. और दुआएं तवज्जो और अनाबत इल्लल्लाह से करते रहना, बस नमाज ही ऐसी चीज़ है जो महाराज के मुरातब तक पहुंचा देती है। ये है तो सब कुछ है, यानी नमाज है तो सब कुछ है। बस если у человека есть такая молитва, то это означает, что у него есть все, говорил обетованный Мессия имам Махди, мир ему. करने पर और इन वज़ाइफ को जोर देने पर और जोर देने वालों के अमल को भी Таким образом, обетованному Мессии Махди, мир ему, не только были ненавистны эти нововведения, но он называет также тех людей, которые настоятельно требуют совершать вазифа, людьми, которые распространяют бида, нововведения. Он называет их распространяющими нововведения, потому что из-за этого они забывают о намазе, который является основным способом поклонения Аллаху. Вместо намазов они все чаще и чаще совершают все больше и больше вирдов и вазифов. Это таким образом становится одним из деяний сатаны, говорит Хазур. मजलिसों में जाकर या मुतासर होकर लोगों से विर्द और जिक्र और वज़ाइफ की तरफ ज़्यादा तवज्जो देनी शुरू कर दी, उस तरफ ज़्यादा माइल हो गई और फिर आहिस्ता आहिस्ता जो नवाफिल थे दिन के वो छोड़ दिए. Рассказывают такой случай. Жил один уважаемый и богобоязненный человек, у него была сестра, которая была благородной и богобоязненной женщиной. Она совершала все обязательные молитвы, а также молитву тахаджуд и другие дополнительные молитвы. Какие-то религиозные собрания произвели на нее однажды такое большое впечатление, что она стала больше времени уделять вирду, зикру и вазифе. Она настолько склонилась к этому, что перестала читать дополнительные молитвы днем. Когда ее брат заметил это, он спросил ее об этом, она сказала, что теперь она больше читает вирды и вазифы. Он сказал ей, что это не является правильным путем, но она не поняла его и сказала, что делает все правильно. После этого она постепенно перестала читать молитву тахаджуд и вместо этого стала читать зикры. Ее брат сказал ей, что то, что она делает, не является повелением Всевышнего Аллаха, а ее подстрекает сатана. Поэтому она должна спасти себя от этого, и для этого должна больше читать молитву. «Ля хавля ва ля куввата илля биллях». Нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха. Через какое-то время эта благородная женщина почувствовала, что у нее появилось чувство пренебрежения к обязательным молитвам. И она действительно начала читать молитву «Ля хавля ва ля куввата илля билляхи». Нет мощи и силы ни у кого, кроме Аллаха, чтобы спасти себя от шайтана, и постепенно к ней вернулось прежнее желание, внимание к намазу, обязательным молитвам, а затем и к молитве тахаджуд и другим дополнительным поклонениям. Иногда человеку бывает непонятна суть определенных добрых вещей. Ему кажется, что те дела, которые он совершает, являются добрыми делами. Они полезны для него. И ему кажется, что в результате этих всех зикров, вирдов и вазиф он обретет высокую духовную степень. Хотя зикр, поминание Аллаха, полезен, и верующий должен поминать Аллаха, говорит Хазур, но он должен это делать, выполняя все те обязанности, выполнять которые ему повелел Всевышний Аллах, и следуя той сунне, тому пути, который указал нам святой пророк, мир и благословение Аллаха, да пребывают с ним. Он должен совершать молитвы тахаджуд и другие дополнительные молитвы. Но прилагать все свои усилия только к чему-то одному, оставляя все другие религиозные обязанности, это неверно, говорит Хазур. Так что надо всегда помнить о том, что духовные собрания, на которых поминается Аллах, в основе своей являются чистыми.
Но когда на них приступаются все разумные пределы, то этот путь ведет к сатане. Поэтому истинным благом является делать то, что повелел Всевышний Аллах. И это очень важно для установления единобожия. Иногда те вещи, которые кажутся добрыми и ведут человека к добру, становятся нововведениями. А другие нововведения, которых всем известно, очень сильно влияют на общество, удаляя человека от выполнения своих основных обязанностей. Поэтому каждый мусульманин Ахмади должен быть более внимателен к этому, должен выполнять свои обязанности и больше читать молитвы Тахаджуд и другие дополнительные молитвы, которые необходимы для повышения уровня его духовности. Именно этому научил нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним в своей сунне. Есть и другие дополнительные молитвы и зикры, которые должен читать человек, чтобы стать истинно верующим. Чтобы спастись от нововведений, мусульманин Ахмади должен совершать усилия, подобные джихаду, то есть подвижничеству, приложение всех своих сил. जैसे कि मैंने शुरू में कहा था कि जदीद तरक्यात ने बाद बुराइयों को भी फैलाने में बड़ा किरदार अदा किया है और बगैर सोचे समझे बाद लोग खुद भी और अपने बच्चों को भी उन बातों में डाल देते हैं जिनका इल्म ही नहीं होता कि इसकी हकीकत क्या है. Как я уже сказал, говорит Хазур, современные средства массовой информации сыграли свои коммуникации, сыграли свою дурную роль в распространении дурных вещей. И некоторые люди не только сами принимают это дурное, но и своих детей ведут к тем вещам, дурной сути которых не понимают. Они следуют тому, чему следуют люди вокруг них. Если бы они обращали внимание на ту молитву, которую научил нас святой пророк, мир и благословение Аллаха да пребывают с ним, о том, чтобы Всевышний Аллах простил нас за те дела, которые мы совершаем по незнанию, то таким образом они защитили бы себя от совершения дурных дел и да удостоились бы прощения Аллаха. Одним из дурных нововведений, которое в наше время широко отмечается на Западе, является праздник, который будет отмечаться через несколько дней. Он называется Хэллоуин. Как я уже сказал, говорит Хазур, некоторые мусульмане Ахмади, не размышляя ни о чем, отпускают своих детей участвовать в этом так называемом празднике. Хотя если бы они поразмышляли над этим, они бы поняли, что это является одним из нововведений в христианстве, которое приближает к многобожию. Этот праздник связан с ведьмами, джиннами и другими сатанистскими делами, которые запрещены даже Библией, но они проникли в христианство из-за отхода от практики истинного христианства. Обычно этот праздник люди воспринимают как простое развлечение. У детей он вызывает интерес и радость. Но надо всегда помнить о том, говорит Хазур, что если какое-то развлечение основано на многобожии или наносит какой-то ущерб, то мусульмане Ахмади должны оберегать себя от этого. कि हर वो फन चाहे वो फन ही समझा जाए जिसकी बुनियाद शिर्क या किसी भी किस्म के नुकसान की सूरत में हो, इससे अहमदियों को बचना चाहिए. Почему я обратил внимание на этот праздник Хэллоуин, говорит Хазур. Глава нашего отдела по научным исследованиям рассказал мне, что его дочь попросила у него разрешения участвовать в этом празднике и сказала, что ничего не будет там делать, он только наденет на себя специальный костюм. Это маленькая девочка, и отец запретил ей это делать. Но он сам изучил историю происхождения этого праздника и узнал о нем удивительные факты. Я, говорит Хазур, попросил его дать мне эту информацию, потому что многие мальчики и девочки в своих письмах спрашивают меня, что плохого будет, если они будут участвовать в праздновании Хэллоуина, в то время как их родители не отпускают их на этот праздник. В некоторых семьях родители отпускают своих детей на Хэллоуин. До этого я в соответствии со своими знаниями рассказывал об этом праздновании, что это является отвратительным и недозволительным, и запрещал им участвовать в этом празднике. Теперь же, говорит Хазур, когда я знаю подоплеку и историю происхождения этого праздника, очень важно, чтобы родители уберегли своих детей от участия в нем. Традиция празднования этого праздника берет свое начало в Ирландии, который этот праздник отмечался там со времен кельтов, древних кельтов.
Сутью этого праздника является вера в темные сатанинские силы, и эта вера разрушает святость семейной жизни и религии. Сколько бы ни говорили, что это все веселье и развлечение, но это не так. Более того, здесь проявляется вера в многобожие. Потому что в основе этих представлений лежит то представление, что в ночь с 31 октября на 1 ноября стирается граница между миром живым и миром мертвых, и души умерших становятся опасными для живых людей и причиняет им ущерб, могут сделать их больными. И такого рода представлений о душах умерших вообще-то очень много было в истории. Чтобы себя защитить от этих, люди приглашают колдунов, посредством которых они жертвуют животных и часть урожая. Фейерверк тоже относится к этим средствам защиты от душ умерших. Люди совершают пожертвования, чтобы порадовать души умерших, а чтобы напугать призраков, они надевают специальные костюмы и маски. और इस तरह की उटपटांग बातें मशहूर हैं और फिर इससे बचने के लिए जो उनके नाम नेहाद जादूगर होते हैं उनको जादूगरों को बुलाया जाता है जो जानवरों और फसलों की कुर्बानी करते हैं. Всего этого не было в христианстве, говорит Хазур. Но когда христианство пришло в Ирландию, оно приняло этот языческий праздник в себя и он вошел в число христианских праздников. Он получил большее распространение в католичестве. А теперь это стало почти общехристианской традицией, и благодаря средствам массовой информации и контактам людей это распространилось почти по всему миру. Особенно на Западе, в Америке, в Канаде, в Англии и в других странах Европы, а также в Японии, Новой Зеландии и Австралии. बहरहाल बाद में जैसा कि मैंने कहा जब ईसाईयत फैली तो उन्होंने भी इस रस्म को अपना लिया और ये भी इनके त्यौहार के तौर पर उसमें शामिल कर ली गई. Как я уже сказал, говорит Хазур, празднование этого праздника является настолько скрытым грехом, что его совершают даже мусульмане, живущие в странах Запада. Дети, одевая на себя разнообразные костюмы, обходят дома и просят у людей что-нибудь для умиротворения душ умерших. Считается, что если проживающие в этом доме дают что-нибудь, тогда души умерших не причинят им никакого зла. Однако вера в это является ширком, многобожием. Сколько бы нам ни говорили, что это всего лишь праздник, развлечение, но все равно в основе этого лежит многобожие. Одевать на себя эти отвратительные маскарадные костюмы, затем, подобно нищим, обходить дома и, подобно нищим, просить что-нибудь, пусть даже речь идет о сладостях, это унижает человеческое достоинство детей Ахмади. Мусульмане Ахмади должны всегда сохранять свое достоинство, и мы должны научить этому детей с самого детства. बेशक अब यही कहें कि ये फन है, एक तफरीह है, लेकिन जो पीछे नजरियात हैं वो मुशरिकाना. Кроме этого, подобные действия отдаляют человека от религии. Те, кто празднует этот праздник, хотят сообщить всем, что существуют сверхъестественные силы, и духи, и злые сатанинские силы, поклоняющиеся сатане, и как бы надо стараться порадовать и умиротворить их. Все это неправильная идеология, и все это от сатаны, говорит Хазур. Поэтому наши дети не только должны беречь себя от таких вещей, но и защищать себя от них. Я все это рассказал, говорит Хазур, пятый халиф обетованного Мессии, духовный глава всемирной ахмадийской мусульманской общины, Хазрат Мирза Масрур Ахмад, Хазур. Я рассказал это все потому, что меня спрашивают об этом не только дети, но и взрослые. Это является такой дурной традицией, которая в конце концов приводит человека к многобожию. Из-за того, что разрешается детям делать во время празднования этого праздника, у них проявляется дерзость совершать другие дурные поступки. И они начинают поступать безнравственно со своими родителями и соседями. Люди в обществе начинают вести себя вообще безнравственно и бескультурно на основе этих традиций. Опросы общественного мнения показывают, что безнравственность и бескультура увеличивается у детей в результате этих обходов домов. Более того, из-за этого
во время этого праздника возрастает и преступность. На Западе якобы во время защиты прав детей и во имя развлечений защищается любое дурное дело, говорит Хазур. Но теперь уже даже здесь стали раздаваться голоса против этого, потому что это действительно портит мораль и нравственность. И люди начали говорить, что из-за празднования Хэллоуина происходит то, что людей пугают все больше и больше возрастает преступность. Фильмы на эту тему, фильмы ужасов, очень вредны для воспитания детей, говорит Хазур. Чему можно ожидать в результате всего этого, кроме разрушения и порчи? मगरिब में हर बुराई को बच्चों के हुकूक और फन के नाम पर तहफ़्फ़ुज़ात मिल जाते हैं, इजाज़त मिल जाती है और मिल रही है, लेकिन अब खुद ही ये लोग इसके ख़िलाफ़ आवाज़ें भी उठाने लग गए हैं क्योंकि इससे अखलाक बर्बाद हो रहे हैं। फिर हैलोवीन के ख़िलाफ़ कहने वाले ये भी कहते हैं कि इससे बच्चों में तफरीह के नाम पर दूसरों को डराने और खौफज़दा करने की बुराई, जैसा कि मैंने बताया, कि बढ़ रही है और जराइम भी इस वजह से बढ़ रहे हैं। एक तो फिल्मों ने गलत तरबियत की है, फिर अगर самое страшное, говорит Хазур, заключается в том, что здесь, в этом празднике, мы противопоставляем мертвых людей Всевышнему Богу. И какой бы был предпринят подход для защиты себя от душ умерших, это сатанинское дело. Если мы верим в то, что души умерших могут причинить нам зло, то мы совершаем ширк, многобожие, впадаем в многобожие. Когда мы даем подарки, чтобы умиротворить эти души мертвых, это тоже является признаком многобожия. Или когда посредством колдунов мы пугаем их, это тоже является признаком многобожия. Все это очень суетная и отвратительная идеология, говорит Хазур. तोहफे तोहफ़ दे के बच्चों को उनकी रूहों को खुश किया जा रहा है। Один доктор जादूगरों के जरिए से जादूगर в своей книге «Проблемы ваших детей» написал, что страх, который появляется у детей до достижения несовершеннолетия, является результатом их интереса к сверхъестественным силам. Этот страх проявляется у них постепенно, и это очень плохо, трагично. Праздник Хэллоуин не ограничивается тем, что дети только надевают на себя страшные маски и одежды, и обходят дома, прося пожертвований для умиротворения душ умерших. Дети постарше во время этого праздника сильно пугают людей, участвуют в преступлениях и наносят ущерб обществу, становясь головной болью для родителей и губя свою жизнь. Поэтому я еще раз предупреждаю всех мусульман Ахмади, говорит Хазур, чтобы они защищали себя от подобного рода вещей. Для детей и взрослых мусульман Ахмади важно укреплять свою связь со Всевышним Аллахом и знать, что же является главной целью их жизни. Они должны стремиться совершать только дела, угодные Всевышнему Аллаху. Они не должны позволить оказывать такое сильное влияние на них безбожному обществу, чтобы перестать отличить добро от зла, перестать отличать добро от зла, и чтобы забыть о величии Всевышнего Аллаха и, утратив связь с Ним, погрузиться в скрытые многобожие, а затем в результате этого впасть в явное многобожие. Пусть же Всевышний Аллах защитит нас от всего этого, говорит Хазур. माहौल को डिस्टर्ब कर रहे होते हैं, नुकसान पहुंचा रहे होते हैं, माँ बाप के लिए भी दर्द सर बन जाते हैं, अपनी ज़िंदगी भी बर्बाद कर लेते हैं। इसलिए मैं फिर अहमदियों से कहता हूँ कि इन बातों से बहुत ज़्यादा बचने की ज़रूरत है। अहमदी बच्चों और बड़ों का काम है कि खुदा ताला से ताल्लुक़ बढ़ाएं। Обетованный Мессия, мир ему, говорит: человек утверждает, что он поклоняется Богу. Но неужели поклонение Богу заключается только в нескольких простираниях ниц, поклонах и стояниях на молитве? Или можно называть истинно любящим Бога того, кто постоянно перебирает четки? Напротив, истинно поклоняющимся Богу можно считать только того, кто благодаря своей любви к Богу растворяется в сущности Бога.
Во-первых, он должен быть убежден в существовании Бога. Во-вторых, он должен хорошо понимать, что является красотой и благодеянием Бога. Затем, его любовь к Богу должна быть такой, чтобы она постоянно горела в его груди, и это должно проявляться на его лице. И он должен настолько ощущать величие Бога в своем сердце, что весь мир для него словно перестает существовать, и все его страхи должны быть связаны только с Богом. И ему должно доставлять наслаждение любая боль ради Бога, и истинную радость доставляет ему общение только с Богом. Его сердце не ощущает покоя рядом ни с кем другим, кроме Бога. Когда человек находится в таком состоянии, то это называется истинным поклонением. Но обретение этого состояния невозможно без помощи Всевышнего Бога. И поэтому Он научил нас молитве. Тебе одному мы поклоняемся, и к Тебе одному взываем о помощи. Из суры Фатиха. Это означает, что мы поклоняемся только Тебе одному. Но мы не в состоянии делать это так, как Ты этого заслуживаешь, до тех пор, пока Ты не окажешь нам своей особой помощи. Поклоняться Богу, уверовав в то, что Он является истинным Богом, является святостью, выше которой нет никакой степени, но этой степени невозможно достичь без Божьей помощи. Знаком обретения этой святости является чувство величия Бога в сердце. И чтобы любовь к Богу всегда находилась в сердце человека, и чтобы сердце уповало только на Него, и чтобы оно любило только Его, и чтобы оно отдавало Ему преимущество перед всем в мире, и чтобы целью его в жизни человека было помнить о Боге. И если, подобно Аврааму, ему дается приказ принести в жертву своего любимого сына и ради Бога войти в огонь, то он должен выполнить этот приказ с чувством сильной любви к Богу. И он должен стараться обрести угождение своему благородному властелину до такой степени, что в поминовании Богу он использовал все свои возможности и прилагал все свои силы. Это очень тесная дверь, очень горький щербет, очень горькое питье. Очень мало людей, которые могут пройти через эту дверь и выпить это питье. Спасение себя от прелюбодеяния — это не является каким-то великим делом. Не убивать людей без права не является великим делом. Не свидетельствовать лживо тоже не является великим делом. Но отдавать Богу предпочтение надо всем в мире и ради истинной любви к Нему, искренним чувством страстной любви к Нему выбрать трудности и горести этого мира, более того, своими руками ради Него ввергнуть себя в эти трудности и испить эти горести, не дается это никому, кроме правдивых и праведных. Это то поклонение, совершать которое повелено человеку Богу. И того человека, который совершает такое поклонение, Всевышний Бог награждает. И Он научил нас молитве об этом. Веди нас путем прямым, путем тех, кого осенил Ты благодатью. तो उस पर ज़रूर कोई इनाम मुतरत्तब होता है चुनाचे खारिक आदत खारिक और निशान जिनकी दूसरे लोग नज़ीर पेश नहीं कर सकते. Существует закон Бога, согласно которому за служение человека Богу Он обязательно награждает его. Знамения, которые Всевышний Бог являет своим избранным людям, Он не являет другим людям, и это тоже является наградой Всевышнего Аллаха. Пусть же Всевышний Аллах даст нам способности и силы, чтобы мы могли оправдать те надежды, которые возлагал на нас обетованный Мессия и Махди, мир ему. И если мы будем прилагать для этого все свои усилия, то Всевышний Аллах окажет нам свою милость, говорит Хазур. Иншаллах. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله
ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر